Я выступаю от Координационной Рады Артемовских, Бахмут Украинский, и от Народной Рады Константиновка, мы вообще в восторге, что вы есть, что вы делаете, это фантастика. Нигде такого нет, ни в каком городе, где действительно реально, вот вы сделали такую площадку, механизм, это проукраинские силы собрались, и это, это не искусственно, не по телефонограммам, не как-то, знаете, не кто-то, а вот оно идет как, как Вулкан, это природная вещь, это здорово. Значит, и давайте действительно координировать между друг другом, есть, может, какие-то собрания друг друга. Вот и э, я и вот сейчас конкретно, я хочу, чтобы меня сняли, господа, там из э, с, э, с, э, из газеты, и я думаю, и в нашей дружковке мы это тоже напишем. Я предлагаю всем вам сейчас поддержать инициативу Бахмут Украинский, есть такая организация в Артемовске и Народная Рада Константиновки, чтобы все служебный транспорт весь в исполкоме ездил с прапорами Украины. А. Вот это все газеты должны написать, и кроме этого, Смотреть, а как же используется служебный транспорт может он домой там детей возит может еще что-то это очень важный момент понимаете и они должны показать вы за украину